Приветствую вас на канале «Лекарства с грядки». Молча слезы проливает он на луг и в дождь, и в зной, и за плачи называем мы его плакун травой. Согласно легенде, цветок вырос из слез Пресвятой Богородицы, когда она оплакивала распятие Христа. Слезы матери и печаль земли плакуном цветком из земли взошли. Молча слезы льет понад пашнею, над лихой бедой, над вчерашнюю. Красный цвет – это символ крови, и цветок действительно имеет кровоостанавливающие свойства. Настои и отвары плакун травы могут остановить любое кровотечение, в том числе и маточные. Он мягко, но эффективно лечит любые нервные расстройства, депрессии, посттравматический синдром, сильное нервное возбуждение, стрессы. Для этого срежьте верх цветка и приготовьте настой или чай. Пейте его трижды в день. Это подействует лучше самых дорогих антидепрессантов. Нервных, беспокойных деток купайте в ванне с отваром дербенника, а на ночь кладите им под подушку горстку сухой плакун травы, чтобы они крепче спали. Веточка сухой травы – это прекрасное средство от бессонницы для всей семьи, но это еще далеко не все полезные свойства дербенника. При систематическом потреблении настой сухой травы помогает уменьшить размер грыж самой разной локализации. Для приготовления целебного настоя берут 2 столовые ложки сухой травы, заливают пол-литра кипятка и отстаивают в течение 4 часов. Пьют по 50 мл трижды в день. Настои и отвары из дербенника – это скорая помощь при пищевых отравлениях, поносах, дизентериях. При боли в желудке они тоже эффективны и заменяют болеутоляющие. Чай из цветов пьют при общей слабости и упадке сил. Ну а в заключение просто послушайте стихи, посвященные этому прекрасному цветку. Ложбинами, протоками, урва, где прежде были родники лучистые, растет трава, волшебная трава, плакун трава, дербенник иволистный. Она цветет, где стелится туман, где малахитом отливают лозы, где наша Богородица сама лила свои божественные слезы.